Панамер еще нет в Украине, посмотрите. Это новая, откуда у него машина, он задрал уже. Денег нету. Как живой, но сука не живой, посмотрите. У нас тут С годовой запас пива. А что это? Они какой-то подарок и банутиши заказали. да ребятки сегодня 5 лет компании 5 лет это как это первое слово это, это первое влюбленность 5, это как пять раз по одному году да? а у нас зубки уже есть в компании мы можем чуть-чуть поставить за себя правильно все знают да. в какие мы кризисные Конечно. моменты выживали мы останавливаемся? не останавливаемся зачем останавливаться если поезд едет понимаешь Оно Да, логично. поезд едет а мы впереди этого поезда мы у руля впервые за долгое время хочу сказать вам и данил тебе да. Не отмечали день рождения публично, не проводили Это никакие правда. ивенты. Этот день настал 13.07.2025. День рождения Петерсон Трей. Идемте небольшую экскурсию по локации сделаем вам. Здесь у нас что? Сосновый лес? Или шишкин лес? Пахнет природой. Где? Какое еще место лучше можно было найти, как не это? Ребят, может вы не знали, но даже Петя, сам Петя лично приехал на ивент. Но такой праздник, почему бы не приехать? Идемте, поздороваемся с ним. Смотри, какой, а? Как живой, но ну, сука, не живой. Вы посмотрите. Вот такие у нас, ребятки, сиденья. Вот. Самые лучшие пуфики в Украине. Самая ликвидная биржа в Украине. Самая лучшая биржа в Украине. Вы все прекрасно знаете, что мы являемся партнерами секрет э, терминала. Это первый украинский софт для торговли. Ну, вы все прекрасно понимаете, что такое терминал. QR-код на баннере, сканируйте, пользуйтесь. Кого ты больше всего ждешь за гостей, Данил? Такой вопрос. Лично я, я уже знаю, кого я жду. Кого ты больше? Да, как скальпера я знаю просто, кто приедет. Во-первых, я жду Львовских. Криптоиндастрия наши хорошие вы друзья, друзья. тоже приедут. Там какие-то будут Шарки приедут, Шарк трейд. Там, блядь, они какой-то подарок и заказали. Э, что он там очень огромный, даже в камеру не вмещается. Я не знаю, что они еще там розыгрыш делали. еще много кого. Ну там скальперы будут. У нас уже первый гость. Первый гость еще есть. Но мы не впускаем, потому что ну, у нас дресс-код это подарок надо подарить. Поэтому мы сейчас с Лимаром должны принять этот подарок. Лайфхак, когда ты очень долго сидишь. Ой, Це там ось така хрень, огой, маша, там щось шелуха, там чи гречки, чи що, а це до поперек тебе. Отак. так, Слушай, за машинку можна так. Лайфа, поки скажу, де брати іншим. Тут довго сидиш. Тому що сидиш, ногти їш, а одно місце ти ж ніяк не ж правда, да? Розжимається, розжимається, а все воно там от треба грати. Такі тільки дідам і трейдерам треба, правильно? трейдерам, так. І гроші ще подарують. А, честно, короче, а це, ты что у нас король на О -о -о -о! Ой! Ой! Шо? Так шо? Начинать а, надо, да где то да? Да, тут да, ну вот же, так все уже. Спасибо большое. Так, приехали гости с Хвильницкого. Вот. один наш ученик, которого я сейчас обучаю в Тим Червень. Угу. И два кита, которые сомневаются в нас. Мне еще рассказали историю, что он посмотрел, как мы казино, кто-то из вас, да, мы крутим, что мы ебаны, да. Так произошло, что их подарки у меня в машине. И тут. Сейчас. У нас тут годовой запас пива. Ну Никите хватит нашему трейдеру на месяц. И 100 долларов, но мне кажется, это фейковые 100 долларов. Все они паленые. Но, слушайте, что нет, на лобовое стекло повесить. Спасибо большое, ребята. Спасибо уважали. Здравствуйте. Теж партнери Да, Партнер Соня. Бассарап, да, Кирилл, да, вот, да, он да, сара... да. вот он, Басара, вот он, сарафії, фотостудії, фотосесії, да, відеокліпи, видео, все, все, да. все фільми, все, що треба. Порнофільм. Коли подарунки треба вручати? Сію <рес> секунду. <А> поближе, <рес> Да <До> сейчас дуже <рес> <не можу? рес> тримай. Так, хлопці, дивіться. Да. Ну, враховуючи те, що ну якби така ситуація в країні, і ну, все-таки пандемія вже пройде етап, але все одно. Треба не забывать в офисе мыть руки, правильно? Да, я не знаю. знал. уже чуть-чуть поэтому я вот так сделаю. Тому обовязково перед тем, как начинать трейдерский день, подойти, помыть ручки хорошо, зарядиться на успех и двигаться дальше. Спасибо большое. Спасибо большое. Бесконечная еда там. О оп ребятки все, при... а ладно, выходите, сейчас будет. Лебек сказали, да, ребят, помыть руки надо, быстренько. Да руки при входе, Быстренько, руки будем мыть? Себя... Проходим, проходим. А Хуй, да. Там... Так, мы еще пока вам не рады, пока вы подарки не подарили. Еще не факт, вас Ради вас бачты. Ради вас Топ-2 человек по красоте сейчас тут у нас. Он топ-1. Он же не в Украине петь. А, ну да. Петя. да. Наши любимые гости приехали. Криптоиндастриас. Привет. Спасибо. Спасибо. Да нельзя. ой в Ти ще не знаєш, що це. Це тобі рожеве мило, це навіть іронічних чашок! Ладно, дивіться, але насправді це подарунок від нас, ми на таке не пожаліли. Чому? Тому що ми поважали це за інвестицію. Ви завжди, коли ми з вами зустрічаємось, не були ще одного разу, щоб ви мені не нагадали про ті 50 баксів, які ви проїбали мені. Саме тому я хочу, щоб ви їх пройобували більше. Тому ми вирішили подарувати вам PlayStation, щоб ви тренувалися. У вас з'являлася ілюзія, що ви навчилися. Играть, блядь! Ты <плес> снова уселись со мной играть и принимал! <плес> А мы ж не проверили, что внутри коробки, слышь, нихуя себе. А, ну, давай, они ж давай. такие, а, подожди, подожди, ты что, наиразумнейший? Подожди, а то все такие сразу в Сразу хотят пройти куда-то. Ебать! Вы думали вот это? А, вот такое, скальпинг А, что такое? Аккуратно, товарищ оператор. Люди, какие-то пару копеек зарабляют, да? Жена Петра. Самая красивая женщина в офисе. Ой, ну, в мире. Да, ребятки, да, ребятки. Вот так мы живем о, о иди с поздоровайся. А, да, иди поздоровайся с Петей. А вы красавчики, что прям сделали, ну вот. <laughs> вот так. Сейчас, подожди, да. Прям хорошо. <смех> Петь, <смех> да, ой. скажи что-то. <laughs> да, якийсь он, он не коммуникабельный. Не <laughs> сегодня. <смех> Все, спасибо. Это наш любимый менеджер Binance. Самый лучший, который присутствует да, на всех клиентах. Давай, Настя. Давай, Настя. А, Можешь хорошо. выиграть мерч Binance? Да, Все мерч Binance, если меня выиграешь, конечно. Так, а что надо быть? Раз. Давай. Два, три. Настя. Лемар, прошу. Я тебя буду знакомить с людьми. Водоскальп и Вордкэп, дорогие друзья, да, украинский скальпер жив, возражаю вместе. Конкуренты на базе... Подсыпем ему кое-что. Смотрите обязательно в стаканы. Вот это вам. Да, да я посоветую. Да, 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 да. Все, спасибо. Пошлите покажем вам кое-что. У нас тут зона привет, Да, ребятки, да. вот так. Да. Мэкс кормит, братишка? Конкурент по Максу, если что. Чуть-чуть. Да, да, да. Ну, красивая красота. Будем отдыхать пьяные падают с пришелок Наконец-то. Я хочу тебе поставить условия. Смотри, да. ивент наш, да, в этом центре. Ивент Подписчик... наш. Подписчики. Ну, Зайшов, за не хуёво. Подписчики, аудитория придет вся наша. Но если да с тобой сегодня больше сфоткаются, чем с нами, ну ты, извини, ну проставь хотя я бы понял. ресторан какой-то. Окей, да, добре. Договорились? Добре, я тебе уже проставляю, вот, вы коштона, но на С Полтавы приехал. С Полтавы? Вот да, да, только что, на машине. Да, да. Прям на ивент с Полтавы? Ну да. Ну, Денис, нужную руку, <с> ну вот она аудитория. Данил, ты вставай, задавай пару вопросов в компании, если человек отвечает, то проходит. Сколько лет компании сегодня? Пять. А, не пока все хорошо. А ты торгуешь? Да, конечно. Скальпер? Или смартманщик? Покажи, нет, нет, если, нет, нет. если там мне хоть один прямоугольник будет, ты, нет, ну, ты нет, не проходишь брат. Все, прошу да, тогда, прошу, надевайте. все прошу, хорошо. Прошу. Это новая, откуда у него машина, он задрал уже. Почему он каждый раз новую машину покупает? РС? Достаточно ну дорого. тормоза свисят, это хорошо. Достаточно, да? А пока... <laughs> приветствую. Красавец. Здравствуйте. Какой красавец. Почему тебе столько же, сколько и мне, а у тебя машина, блядь... Ты же инвестируешь, а я живу жизнь понял? Ты не скальпер как минимум, да? не скальпер. Да, ну все. Ну проходи тогда. Да, проходи. Охуеть, блядь. Привет, братишка. Приветствую. Приветики. Смотрите на этого Что это за ходя? Привет. Что это? Что это такое? Главный пошукува Туда заезжай! да. Хорошо. Хорошо. А Здравствуйте. Здравствуйте. А твое лицо опять замазывать, да? А? Лицо замазывать? Да, и волосы. Хорошо. Боня, смотри, ты сам понимаешь. Ну, давайте тогда подарок, какой вы нам обещали. Да, где он, ребят? Может, багажник вам нужно открыть или что? Где подарок, ребят? Это львовские скальперы приехали. Нихуя себе, блядь. Тихо, тихо. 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 Если дам киндер, то я... ты Да. Тут есть прикол. Внутри знаете что? Что, что, что? Биткоин! Реально? Конечно! Хуяся! Это Роман, криптоиндустрис. Ребятки, ну вы приехали! Сейчас Плачу шарки, друзей. да? Друзья Шарк Shark Trade. А ну пошлите шарки, там какой-то ебанутый подарок сейчас будет. Идиот! Кумчику! Шарк, на связочку! На ёбку! Е, всё! Банана! Это пиздец! Дивись, значить, ми так знаємо, з посиділи, подумали, поняли, що, що, що не вистачає лімару, що не вистачає лімару. Робочі, нормальної тачки. Ребята, ви посмотрите на цю тачку, йо-майо, блядь. Це <пілес> просто щось з чим-то. Зламали. Ну все, ти знаєш. Бать, руки нахуй горять. Присуньте ноги. Ну, какое. Вітаю. Дякуємо. Дякуємо дуже, Петя. Петя, з днем народження. Петя, Петенька. Та буде стрім. Та буде стрім. Чуєш, а ти в курсе, що мене зі Львова на ней прихуярили? Я не вмію, Боня. Не, у тебе все классно виходить. Дивись, так, можу а, насправді тут залежить це не від твоїх мінь, а від кількості випитого алкоголю. Да, Тому, я ще... Коли алкоголю вже достатньо, ти вмієш все. Дивись, це я зараз ще, я ще ніхуя не випив, а <плес> Тепер представ, <плес> що буде коли вип'ю. Можна <плес> тобі замовити, все безкоштовно. Серйозно безкоштовно? Да, я пригощаю, я пригощаю. Я, я хочу, щоб мені вино з шампанським злішали. Вино з один шампанським один стакан. стакам. Зробимо да. можливо... такий коктейль. Ну, його можна назвати. Давайте так, можна кризи вино, його можна назвати, тибо якось. Ну, життя на навиворіт. <реш> Окей, скільки разів тобі сьогодні сфоткались? Ні скільки. Дивись, це ж не моє свято, це твоє свято. Все, супер, я контролюю. А, коли ті приїхав, він каже, якщо з тобою будуть більше фотографуватися, ніж з нами тут і зі всіма іншими то нам виставляєш поляну в ресторані. Я кажу, братішка, не переживай. А тепер іди Ми сюди. Ми <реш> змішуємо значить, світле, я так розумію, сухе, так. Є, і змішуємо ігристе шампанське from Champagne. Ну Дивись, якщо ти хочеш ну, нормальний такий тіктонік, то це до треба пити. Так, дивись, через скільки килихів до тебе підійти, щоб подивитися на нормальний тіктонік. Після цього це дійсно було не просто для камери, він дійсно це вибуває. Замо! Я зрозумів! То секрет не в напої, а в секрет в тому, як пити цей напій. Це який Тобто, <реш> Полетіли. Оп! Нормально, залетіли як пісяшка. <реш> Таких панамер еще нет в Украине, посмотрите. Вот что значит, да? Да. У денег нету. Ликвидации. Да, Тема нет. Ну ну ну. Торговать нечего, рынок не ходит, ну, конечно. Данил, забираем. Кофе. Спасибо. спасибо Ух, сука, блядь, вы видели эту панамеру? Нихуя себе, блядь. Всем большое спасибо, что пришли. Что сказать всем, кто связан с этой компанией? Я всех позвал, кто связан, кто не связан, уходите. Что я хочу рассказать? Как мы начинали? Потому что я помню Олег, где Олег Сантаника? Ты ж приходил в первый офис, где за полторы тысячи гривен мы его снимали в нашу вот эту гаморку, гаморку вот эту со скрипящим полом. Приезжал. Мы пытались его переманить, если честно, было такое. Но не получилось. Бюджета не хватило. Да, бюджета не было. Когда мне было 16 лет, мы с Петей познакомились. Он был таким серьезным, накачанным парнем. Я сел ему в ланос. И мы поехали, у меня был кнопочный телефон, в ресторан открывать бизнес посчитали, сколько это все стоит. У меня был ноутбук, за который там у нас был терминал. И я когда открывал два графика, у меня был синий экран смерти, невозможно было торговать там. Но мы как-то выжили, да. У Пети появилось три монитора. У него половина кинтов накупала обучение. Спасибо, 0.1к. Он его тогда пропиарил. Мы потом деньги начали выдавать людям. Мы очень много что-то заработали. Петя какой-то неадекватный был. И мы очень много заработали. И вырастили очень много скальперов тогда. Тогда был проб. Мы прям реальные деньги выдавали. USDT, прям наличные счет никто не, по, не поворовал у нас дети потому что я этим всем управлял понятно дело серьезный человек и мы тогда вырастили первое поколение скальперов которое до сих пор торгует уже четвертый год дальше началась медвежка этот момент пропустим там крови слезы да таксовали петя конечно же да потом появился Lexus у Пети, заработал на Lexus, и тогда пошло. Жанна заценила. Ну, Жанна в этот Lexus тоже садилась. Ну, не тоже, а одна единственная. Да. Не, ну, я помню просто, что он на Лексусе с тобой познакомился. Вот, да. А, и потом, да, появилась Снежана наконец-то. И тогда начался серьезный бизнес у Пети. Ну, что он пришел и сказал, что все, походу я влюбился. И потом мы начали травать, мы были единственные скальперы. Потом появился WordCap, я помню. Мы приехали к ним в офис. Где Вордкэп? Есть WordCap? О, есть WordCap, да. Мы приехали к ним в офис. Все, обрадовались, что есть старые уже скальперы, наконец-то, в Украине. И потом... Бля, а что было, иди сюда, да, мне, надо, я все забыл. А что было после того, как... Ну, что? Вы же мы, что, что я жил в офисе. Вот. А, да, мы жили в офисе. Мы жили вместе, в одной кровати. Да, да, мы... мы... Что-что? еще раз? Мы наторговали на диван, на котором спали вместе. Да, было фото, когда мы спали вместе с Петькой. Мы наторговали на этот диван. На все, что мы в офисе, мы наторговали. Телевизор, я помню. И с торговли все это заработали. Вообще поблагодарим всех, что уважили нас. И пускай отдыхает, бухает и не А там уже, что будет, то будет. Либо вы с нами, либо вы против нас. Нихуя Люблю вас всех. А отдельное спасибо от тем, кто ехал с других городов. Я знаю, таких у нас много. Спасибо вам большое. А знаете, что мы каждого ценим, кто здесь находится. Просто отдохните, расслабьтесь, наснимайте контента, пообщайтесь, обменяйтесь контактами, найдите партнерство. У нас очень много мерча Binance. У нас есть мерч Secret Terminal, есть мерч Patterson Trade. Короче, достанется почти всем. А всем огромное спасибо, кто приехал. Мы вас очень любим. Саня, спасибо, что вы с нами. Скот, Не, крипто. Сквот. Ах, умерь, конечно. Приветствую, крипто сквот. Охуеть. Сразу Короче, распаковочку? Да нет, да не распаковочка. У нас... Э, Пошли возле скальперской машины. Погнали, погнали. Короче, у нас... Э, я думал, что подарить вам. Думал сейчас подарить клавиатуру, которую вы сломали на сцене. А Потом, короче, я подумал, чего у нас меньше всего, чем мы больше делать не будем. Я решил с подарить по комплекту мерча. Бля, вот это охуенно. Здесь фонарики, чтобы всегда был вечно зеленый день. Спасибо. По размеру дайте, пацаны, оверсайз достаточно большой. Прямо сейчас будем, братишка, делать. Это фонарик, чтобы вечно зеленый день. Здесь стикеры. Здесь у нас худи лежит. Ой, ошибка выставления, хорошо. Спасибо большое, Криптоскладик. С днем рождения. спасибо. Как тебе, братишка? Хорошая, хорошая братик. Будет? А поедет? Да вот, да. я не знаю, как он приехал. Это 0 1 трейдинг Никита, приветствую. Добрый вечер. Добрый вечер. У... Ну, надо похватать на ней напрямую. Ты стремишься к такому вообще? Я стремлюсь. Ну, мне где-то таких еще, понял, надо две штуки разного цвета. Понял, на, этот, на выходной. Добрый... Никита. Почему да. а а он, да? он меня что? так не рад был видеть? Нихуя себе. Знаю, ты начало не понял, да? А я не увидел. Блять, ухи тут тачек. Давай. Да вы шо, блядь, ребят. А, ну, это смарт-мания, смарт-мания. Это, смарт смарт это дабл-топ, сам понимаешь, там ну, вопросов нет. Это, это скальпинг. Люди по поле. Да. Очередной конкурс, очередной разговор с Это было незабываемо. Это вообще первое скальпинг пати. То есть первый скальперский движ, который есть. Возрождает скальпинг! Ты сильно много говоришь, Данил. Может, просто скажем, спасибо за пять лет. Да, попросам... спасибо большое за пять лет, за ваше доверие. Фетке, Поэтому, да, спасибо. Петя, Фетя, скажи молодец. пару слов. Я просто похлопну. Всем Все. спасибо и всем, и всем пока! пока.